увековечил имя Косталь Ивановича Хитогурова, поэта и мыслителя, основоположника осетинской литературы и изобразительного искусства. Я не пророк. Безлюдную пустыню я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, попрать мою святыню толпа при всем безумии не могла. Я не ищу у сильных сострадания, не дорожу участием друзей. Я не боюсь разлуки и изгнания, предсмертных мук, темницы и цепей. Причем толпа, ничтожная рабыня пустых страстей, дерзает пусть на все. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная отечество мое.